Насколько я не люблю свечи от Gateron, именно эти неплохие. Это модель Zero, и у них хорошие материалы корпуса, а световод даже почти есть. Спецификации, если верить интернету, вот такие. Люфт стема в самой верхней точке минимален. Дальше по ходу движения в целом тоже. Вобл клавиш также минимальный. Пружина внутри довольно длинная, с такими замерами с моей стороны. Намек на смазку есть, но ее прям очень мало, чисто для виду. Но на вид густая. Уже в плите закреплены нормально. По печати весьма линейные и плавно, но что тихо, вообще не скажу, довольно громкие. Что приятно, смазка ощущается при печати, но звучат они в клавиатуре Yunzi AL68 как-то вот так.